Неужто не смогли вы, господа, окольными вопросами дознаться, что с принцем приключилась за беда, и в чем его недуг, хотя бы вкратце? Опасно ли безумие его, и что причиной срыва послужило? Он толком не сказал нам ничего, в душе, как видно, надорвалась жила. Детально изучить мы не смогли его безумие, тонкие мотивы. Как куропатка от силков петли он ускользал и ловко, и учтиво. Как он вас принял? Выше всех похвал. Но заставлял себя он быть любезным. На все вопросы наши отвечал, но делать вывод, право, бесполезно. А к развлечениям пробовали вы его привлечь? Так вышло, что в дороге актеров труппу обогнали мы. А принц, как нам известно, знает многих из них. Он был обрадован, узнав, что путь они свой держат к Эльсинору. Актеры уже в замке, и забав нас много ожидает очень скоро. Сегодня же они сыграют нам. Да-да, мне принц сказал об этом тоже. И поручил вас пригласить, и сам пообещал быть в королевской ложе. Я очень рад, что так настроен он. Вы, господа, и дальше продолжайте поддерживать подобный легкий тон и тягу к развлечениям. Поощряйте. Милорд, исполним все. Жена моя, я вынужден просить вас удалиться. Сейчас здесь встреча тайная должна Офелии и Гамлета случиться. Полоний, старый лис, устроил тут отличное местечко для засады. Когда сюда влюбленные придут, мы спрячемся, но будем с ними рядом. И без помехи сможем наблюдать за поведением Гамлета при встрече. Надеюсь, что сумеем мы понять, чем сын наш так духовно изувечен. Любовной мукой или чем иным? Я повинуюсь. И надеюсь очень, что Гамлет наш окажется больным влюбленностью в Офелию. А впрочем, безумия не будет и следа. От всей души, Офелия, желаю, чтобы ваша честь и ваша красота нам помогли. С тем вас и покидаю. Офелия, прохаживайтесь здесь. Вас, государь, я попрошу в укрытии. Читайте книгу. В этом что-то есть. Печальное какое-то событие. Как часто с богомольным мы лицом и благочестием деланным при этом умеем оставаться под лицом и дьявола засахарить в конфету. О, это слишком верно. Как клинок его слова удар наносят точный по совести моей. Какой урок. Грим на лице у женщины порочный, уродлив меньше, чем мои дела, раскрашенные добрыми словами. О, моя ноша, как ты тяжела. Он рядом. Нам пора укрыться с вами. Вопрос извечный. Быть или не быть? Терпеть судьбы удара бессловесно и от бессилия собственного быть? Или ответить яростно и честно, прекрасно понимая, что исход борьбы с судьбой бесспорно предсказуем? Смерть — это сон. Она к тебе придет и поцелует хладным поцелуем, и в тот же миг исчезнет в сердце боль. Сойдут на нет движения бренной плоти, все стрелки на часах укажут ноль, и с тихой улыбкой вы умрете. Но что же нам мешает этот путь избрать и суетой земной проститься? Ведь это просто умереть, уснуть, что заставляет нас остановиться. Мне кажется, потусторонний мир пугает нас неведомыми снами, хотя сулит божественный кумир, что радость и любовь прибудут с нами. Иначе у кого б хватило сил терпеть труды и беды долгой жизни? И кто б насмешки сильных выносил и горечь слез на бесконечной тризне? Кто б выдержал презрение гордеца, раба собенность пред владыкой гневной, униженность судебного истца и страх перед насилием каждодневным? Кто б боль терпел отвергнутой любви, на поле брани погибал в крови, платя из-за бессмысленные войны, то смог бы это, зная, что кинжал
расчет с тобой произведет мгновенно. И кто под жизнью бременем дрожал, когда под пальцем мерно билась вена? Ответ – никто. О, если бы не страх неясного чего-то после смерти, из тех, кто в дальних побывал местах, никто не возвращался. И нас свергает в ужас темнота, в которой мир колышется загробный, и тонкая граничная черта для нас в тьме за облачным подобным. Свои невзгоды с нами век живут, посмертные, неведомые и жуткие. И мы мечтаем задержаться тут в обыденности кратком промежутке. И потому мы трусы. Наш порыв покрыт налетом долгих размышлений. Деяний не оставим мы больших для гордости грядущих поколений. Но тише, слышат чьи-то я шаги. Прекрасная Офелия, о нимфа, в своих молитвах помяни грехи беспомощного датского короля. Благодарю покорно. Преотлично. Хочу вернуть подарки вам. Они мне в тягость. Принимать их неприлично. Офелия, но я тут ни при чем. И не дарил вам ничего, поверьте. Дарили. И пытались как ключом, подарками в весенней круговерти души моей калитку отворить. Испытанный прием в игре любовной. Да что теперь об этом говорить? Остаться трудно было хладнокровно. Но главное, дарили вы слова, они цветком благоухали нежным. От этих слов кружилась голова, и счастье представлялось неизбежным. Теперь цветка утрачен аромат, и все подарки потеряли цену. С печалью возвращая их назад. Блестяще держали мизансцену. И кажется, к тому же вы честны. Милорд. И несомненно, вы красивы. Слова мне ваши не вполне ясны. Такое сочетание — это диво. Быть честной с красотой не должна. С кем красоте общаться, как не с честью? Черт побери, она еще умна. Поймите, им нельзя быть долго вместе. Ведь честность станет сводней красоты и будет угождать ей постоянно. Так яркие пышные цветы в чем привлекает сладостным дурманом. Но этот парадокс утратил смысл перед безумством нынешнего века, который незаметно перегрыз струну души живого человека. А я совсем недавно вас люблю. А я посмела этому поверить. Напрасно. Я живой росток привил к стволу сухому, но не в полной мере я представлял конечный результат. И примесь есть греха в поступках наших. Я не любил вас, в этом виноват. А я обманулась. В винной чаше был уксус. Уходи же в монастырь. Чем грех плодить, отдайся лучше Богу. Достаточно я честен, но псалтырь, пожалуй, не возьму с собой в дорогу. И сам себя могу я обвинить в таких вещах, что мать моя, возможно, день проклянет, когда меня родить, она решила так неосторожно. Я горд, тщеславен, мстителен и зол. Мой мозг вмещает больше преступлений, достойных, чтоб на них поднять наком, чем прочих человеческих устремлений. Не успеваю их обдумать я, не то, чтобы воплотить или исполнить. Кому нужна такая жизнь моя, и кто о ней на завтра будет помнить? Кому нужны такие молодцы, чтоб ползать между небом и землей? Запомни, все мужчины – подлецы. Не верим ни подонку, ни герою. В ближайший монастырь лежит твой путь. А где отец? Он, очевидно, дома. Запри его. Дверь в дом перезамкнуть. Он не в себе. Пусть пьет побольше брома. Прощай. Отец небесный, помоги несчастному. А если выйдешь замуж, приданное от Гамлета брюзги, и в качестве лечебного бальзама получишь ты проклятие. Вот он, как лед быть целомудрена годами, чиста, как снег, что ночью выпал, но ты клеветы не избежишь. Лишь в храме ты отречешься от мирских забот, очистишься от грязи и навета. Прощай, твой монастырь тебя уж ждет. Но если все же, несмотря на это, захочешь непременно замуж ты, то выходи за дурака.
всю суть твоей наивной простоты раскусит вмиг. Ему нельзя бездумно рога пристроить на высокий лоб. Скорее в монастырь иди, скорее! О небо, исцели его! А чтоб покончить с этим, я еще имею желание прибавить пару фраз. Лицо, что дал Господь вам при рождении, вы перерисовали и не раз. Исправили свое произношение, жеманно скупо цените слова. Походка то напоминает джигу, то инохоть. Во взрослый мир, едва придя, вы попадаете в интригу. Распутство и невинность – ваш девиз. Ну все, довольно повторяться, хватит. Мне кажется, что падаю я вниз, как шут на оборвавшемся канате. Все это и свело меня с ума. В роду у нас не будет больше браков. Те, кто вкусил семейного ерма, пусть доживают век свой в гуще мрака. Но все-таки один из них умрет. И имя мне его известно точно, а остальные не продолжат род, чтоб не взошел среди них ростов морочный. Прощай. И в монастырь ступай. Скорей. Достоинств и талантов повержен. Где найти нам королей, подобных друзам горных бриллиантов? Он благородством мог украсить трон, своим умом стяжать в науках славу. Меч воина сулил врагам урон, беседы с ним изящную забаву. Он зеркалом и был последних мод, предметом подражания дворянам. Но кто же мог подумать наперед, что он явился в мир с таким изъяном? А я, который щедро он дарил нежнейший мед обетов сладкозвучных, в любви иных не ведая мирил, осталась с ним навеки неразлучна. Печаль мне суждено испить до дна и видеть за мгновение мгновенья, как ясный взор туманит пелена, и злой недуг вступает во владенье его умом. Так трещина растет на колоколе, что вчера был звонким, и колокол гудеть перестает, и только дребезжит дискантом тонким. Безумие здесь поглотило все, и внешность, и чарующую юность. Как горько той, что этот крест несет, ее удел навек теперь угрюмость. Мне, видевшей то, что видала я, теперь осталось видеть то, что вижу. Пусть пропадет в аду душа моя, за Гамлет. Нет, это не любовь. Другой предмет владеет его чувствами, бесспорно. Пусть сбивчиво он говорит, но нет в словах, что повторялись так упорно, безумие. Иное что-то там, как утка меланхолия выводит, и выводок ее опасен нам, вполне возможно. При таком разброде душевных сил нельзя предугадать, что в голову придет через мгновенье, и срочно. Потому должны принять мы с вами радикальное решение. Принц завтра же в туманный Альбион отправится за прошлогодней данью. Моря и страны повидает он, вкусит отраву дальнего скитания, и впечатлений свежая волна очистит все, что так укоренилось в мозгу и сердце. Что мысль не дурна? Она великолепна, ваша милость. Однако все же, полагаю я, в отвергнутой любви лежит причина. Слова, что говорила дочь моя, рад выслушать всегда любой мужчина. Вы видели, как принц ей отвечал? Решение за вами, несомненно. Но я в дверь королевы постучал и дал совет бы ей все непременно. По-матерински принца попросить открыть свои беды и печали, а я так спрячусь, чтобы доносить вам все слова, которые звучали в их разговоре. Если выйдет так, что Гамлет свою тайну не раскроет, тогда цена мне погнутый пятак, и вы пошлете нашего героя хоть в Англию, хоть в дальний гарнизон, как нужным посчитает ваша мудрость. В твоих идеях есть, старик, резон, да будет так. О, Боже, что за трудность безумье принцев или королей?
Их на день не оставишь без надзора. Мы жертвы наших собственных ролей. Как гордости их, так и их позора. Я вас прошу, читайте монолог, как я его читал. Чтоб танец слова на языке зал потрясти бы смог. Не нужно исполнение иного, когда актер, набив словами рот, их произносит словно из утробы. Уж лучше пусть глашатый текст прочтет. И попросить еще хотел я, чтобы рукой вы не махали, как ветряк. И к монологу подходите нежно. Страсть бурную сыграть пытайтесь так, чтобы она, как океан безбрежный, накатом плавным вас свалила с ног. Ведь сила — это не всегда поспешность. Но часто я на сцене видеть мог, как молодой актер, меняя внешность кудрявым париком, страсть в клочья рвет, в лохмотья, чтобы зрителей портера накрыл не слишком ясных слов помет. И в этом деле он не знает меры. Я псёк таких актеров на виду у зрителей, вкусивших их талант. Уверен я, что верный тон найду. Милорд, ведь мы давно не дилетанты. Но робким тоже вам не должно быть. Пусть здравый смысл подскажет точно меру. А слов и действий бусины на нить нанизывайте, в качестве примера приняв природы скромность. И тогда своей игрой достигнете вы цели, которая, по сути, господа, актеров назначения с колыбели пред всеми нами зеркало держать. Пусть добродетель видит добродетель, зло видит зло. Весь мир отображать театр обязан честно. Он свидетель и отпечаток точный наших дней. А потому он должен быть умерен и быть не ярче, но и не бледней, чем жизнь сама. И в этом я уверен. Невеждам он не должен угождать чрезмерную игрою, а гурманам обязан слух и зрение услаждать искусным убедительным обманом. Я слышал многократно похвалы актерам, речь которых и движения невнятны были так и тяжелы, что вызывало только раздражение. А зал в восторге был от их игры, гримас и стонов, воплей и ужимок. Но знай, успех подобный до поры и сцена не простит таких ошибок. Надеюсь, мы сумеем избежать подобных нареканий. И прекрасно. Да, кстати, я хотел еще сказать, чтоб залы не смешили понапрасну. Бывает, комик, позабыв сюжет, над шутками своими сам смеется, не чувствуя, что наступил момент, когда на сцене главное начнется. А он все шутит, шутит без конца, безумен в своем мерзком упоении. Так жалкое тщеславие глупца ломает пьесы хрупкое строение. Однако вам готовиться пора. Что вам король сказал про представление? Король и королева, свет двора, находится с обеда в нетерпении. К актерам вас я попрошу пройти и их поторопить. Вас, сэры, тоже. Охотно. Эй, дружище, выходи! Горацио, быстрее! Мы ждать не можем! Мой милый принц, к услугам вашим я. Горацио, ты самый справедливый из тех, кого зову мои друзья. Польщен, милорд. Я говорю не льстиво, а от души. В потребностях своих, насущных и, конечно, безгреховных, ты скромен. И доходов никаких мне не сулишь, помимо сил духовных. Лезть бедняку бессмысленная блажь. Уж если льстить, то роскошь и власть. Там чуть лизни, тут чуточку подмажь, и выгоду получишь в одночасье. С тех пор, как понимать я стал людей и близких, начал выбирать душою, ты первым в иерархии моей был образцом, примером, героем. Ты выстрадал немало, но сумел жизни проклясть и не забиться в угол. Ты был упорен, благороден, смел, и завтра шел, не ведая испуга. Удары и награды, что судьбой отпущены, ты принимал как благо, и оставаться смог самим собой, с грот мачты жизни не спуская флага. Благословенны те, кто мысль и плоть с
соединяют так, что у фортуны сил не хватает их перебороть. Те, о которых мы слагаем руны. Таким послушна дудочка судьбы. А если мне покажут человека, который не был страстью взят в рабы, в безумном беге нынешнего века, я в сердце сердца сохраню его там, где пока тебе так одиноко. Но хватит об этом. Из всего растет сорняк по истечении срока. Знай, вечером в покоях короля сыграют пьесу господа актера. Ее в деталях чуть подправил я так, чтобы некий зритель понял скоро, что в ней сокрыт намек на смерть отца. Да, я тебе рассказывал об этом. Прошу тебя сначала до конца следить за дядей и искать приметы его вины. И если не найдем мы таковых, то это означает, что призрак в проявлении своем был дьявольской игрушкой. Исключает подобный вывод дядин злобный план и делает мое воображение грязнее, чем кузнец небес вулкан. Поэтому веди свое слежение, не отрываясь. Я же, как и ты, вопьюсь глаза в складочки и складки его лица. Потом для чистоты эксперимента строго по порядку свои мы наблюдения сравни. Отличный план! И если он сумеет не выказать движением ни одним своей тревоги, если онемеет, как статуя, то я за все плачу. Они идут. Что ждет нас, неизвестно. Беспечно притвориться я хочу, а вы, мой друг, свое займите место. Как поживает наш племянник? Он, сэр, поживает просто превосходно. Питается, как зверь-хамелеон, лишь воздухом, когда душе угодно. Случается, что воздух повара кладут ему пустые обещания, а этим не откорпишь капуна. К чему, мой друг, пустые увещания? Поверьте, это не мои слова. И не мои, рассказаны прилюдно. Милорд, тут до меня дошла молва, что в юности с учебой обоюдно себя на сцене пробовали вы. Да, пробовал, притом не безуспешно. В какой же роли? В небольшой, увы. Я Цезаря играл, и так поспешно. Своим же другом Брутом был убит. Брут убивал воистину брутально. У вас, милорд, весьма телячий вид. Вас надо убивать фундаментально. А готовы ли актеры? Да, милорд, и ждут они лишь вашего приказа. Давайте же вступительный аккорд, а вслед за этим начинайте сразу. Мой милый сын, со мной рядом сесть прошу вас. Вы уж, матушка, простите, но здесь места поинтереснее есть. О чем вы это, сударь, говорите? Сударыня, вы разрешите мне лечь на колени, вам удобства ради? Ах, нет, милорд. Вы, видно, не вполне расслышали. Просил я о награде к вам на колени голову склонить. Возможно это? Да, милорд, возможно. А вы меня хотели обвинить в безнравственности? Это слишком сложно для моего девичьего ума. Лечь между ног у девушки чудесно, особенно когда она сама об этом просит. Сударь, так нечестно. Я этих слов не говорила вам. Тогда скажи, доставь мне эту радость. Да вы развеселились. Знаешь, сам я удивлен. Во мне взыграла младость. Я несравненный сочинитель джиг. И почему бы мне не быть веселым? На мать мою взгляните хоть на миг. Ей весело. Событием тяжелым, кончиной страшной моего отца, она омрачена была недолго. И через 2 часа с ее лица уныние исчезло. Чувство долга, а слабое совсем сошло на нет. Мой бедный принц, вы путаете даты. Прошло 4 месяца. Портрет отца давно забросили куда-то. Так долго? Что ж, пусть траур носит черт! Я в соболях же щеголять намерен. О небо, ты ведешь неточный счет. 2 месяца и все, никто не верен. Великих помнят дольше иногда. Особо тех, кто церкви щедро строил. Им в памяти отводятся года. А большего и гений недостоин. Он будет безмятежно позабыт, как тот конек из песенки старинной. И смоет дождь следы его копыт, и бубенцы подернет паутиной.
Милорд, в чем пантомима этой сути? Суть в том, что совершилось злодеяние. А пьеса пояснит нам что-нибудь? Конечно. Ведь актерское сознание, по сути, не должно хранить секрет. Актер-рассказчик, он открыт для зала, и дать он хочет зрителю портрет героя, и до самого финала он этим одержим. А вот пролог. И он сумеет дать нам разъяснение? Да. Если бы он этого не мог, то был бы изгнан прочь, без сожаления. Он все, всегда и всюду объяснит. Бесстыдство ваше объяснит бесстыдно. Обидитесь, он тут же цепь обид опишет так, что станет всем обид. Какой вы гадкий. Вы мне угодите. Давайте же посмотрим эту пьесу. Хочу о снисхождении просить и к вашему взываю интересу. Трагедию представим мы сейчас, ее прослушать стоит терпеливо. Мы показать попробуем для вас историю ужасную правдиво. Пролог, короче, клятва на кольце, которое возлюбленному дарят. Он краток, как улыбка на лице неверящего сердцу государя. Уж 30 раз на колеснице Феб объехал воды грозного Нептуна. И 30 раз в полях убрали хлеб. И обернулись отражением луны по 30 дюжин раз вокруг земли. С тех пор, когда любовь соединила сердца, доселе бывшие вдали, познавший огонь любви горнила. Пусть солнце и луна заставят нас увидеть еще столько же восходов, до времени, когда последний час отпустит наши души на свободу, а вместе с нами и любовь умрет. Но горе мне! Вы изменились сильно. Скажите, не болезнь ли вас гнетет? И радостью указ в душе светильник, вы просто не похожи на себя. Я за вас, король мой, неспокойна. У женщин так. Мы, искренне любя, всегда в тревоге за любимых. Войны нас приучили к этому. Когда в нас нет любви, то нет в нас и тревоги. Но если светит нам любви звезда, подвержены волнениям мы многим, вы знаете, милорд, любовь мою. Она владеет мною безраздельно. Мой страх такой же. Утром я стою и тотчас же бегу в мою молельню, чтобы просить Творца вас охранить от бед, что день таит в себе грядущий. А перед сном не устаю молить, чтоб тихо завершился предыдущий. Но вас тревожить это не должно. Мужчин Господь создал совсем иначе. А слезы женщин — легкое вино, что залпом пьют мужчины за удачу. Любовь моя, я собираюсь в путь, в места, откуда нет уже возврата. И разуму, и телу отдохнуть пришла пора. Невелика утрата для мира. Он, как прежде, будет жить, а ты жить будешь в нем в любви и славе. Достойный муж сумеет полюбить тебя, как я. Рассчитывать он вправе на твою ответную. Любовь. О, замолчи! Предательством позорным тебя я не унижу. Если вновь я замуж выйду, в брак вступлю повторно, навек меня пусть небо проклянет. Лишь та жена способна на такое, что первого своей рукой убьет. Мне представление не дает покоя. Какая горечь! Все вокруг полыни. И брак второй, плод низменных расчетов, он попирает остовы святынь и открывает прямо в ад ворота. И с мужем, со вторым ложась в постель, я первого еще раз убиваю. О, женских чувств, нежнейшая пастель.
искренно сейчас, я это знаю. Но исполняем вовсе не всегда мы данные самим себе обеты. Они частенько тают без следа, как капли на траве в лучах рассвета. Намерение лишь памяти рабы. Хоть сил полны, но так недолговечны, у них не может долгой быть судьбы, и дни их далеко не бесконечны. Так плод незрелый на ветвях висит, пока в свой час он не нальется соком. Созрев же, вниз стремительно летит, забыв уже о дереве высоком. И то, что обещаем мы себе в минуты поклонения и страсти, поздней легко сведется к похвальбе. И помешают мелкие напасти вам воплотить намерение свое. Уходит страсть, намерение уходит. Где радость слишком весело поет или печаль избыточно изводит, там от печали к радости лишь шаг. И шаг всего от радости к печали. Малейшая случайность может так судеб людских перекрутить спирали, что станет ясно. Мир не вечен наш. Любовь с судьбой всегда играет в прятки. То яростно идут на абордаж и бьются над решением загадки. Любовь судьбою правит. Или судьба любовь себе навеки подчинила. Когда царь превращается раба, его любимцы, улыбаясь мило, уходят прочь. Везение бедняка в том, что ему предательство такое судьба не поднесет наверняка. Из-за врагов он может быть спокоен. Коль ты нужды умеешь избегать, в друзьях, поверь, не будет недостатка, но друг в нужде внезапно может стать врагом заклятым. Что совсем не сладко. Желание судьба. Таков итог настолько не сопутствует друг другу, что рушится намерение чертог, а скачка продолжается по кругу. Все наши мысли нам принадлежат, но воплощение их вне нашей власти. Порывы жизни их легко кружат, как осенние листья. Ты в порыве страсти уверен, что твой повторный брак не должен и не может состояться, но знай, когда меня укроет мрак, тебе иначе будет все казаться. Пусть пищи мне земля не даст вовек, а небо пусть не даст вовек мне света. Пусть будет навсегда запретен смех, пускай надежда будет под запретом, и ей взамен отчаяние придет. А радость заключенного в темнице пускай мою стократно превзойдет. Пусть в доме будет тихо, как гробницы. Пусть, к счастью, даже самый малый шаг препятствия надежно перекроют. Пусть каждый встречный будет злейший враг. Пусть беды налетят, как пчелы, роем. Все это пусть случится, если я, однажды овдовев, женой вновь стану. Приму я гнев небесного царя и в монастырь уйду, согласно сану. Нарушена она клятву или нет? Как страшно ты, любимая, клянешься. Оставь меня на время. Меркнет свет в моих глазах. Ты через час вернешься. Ах, как хотел бы я укоротить свой слишком долгий день, хотя бы отчасти. Сон мозг больной сумеет остудить. О, пусть же нас не разлучит несчастье. Как нравится вам пьеса, госпожа? В ней есть сюжет, игра и легкость слога. Еще хочу сказать, я не ханжа, но леди обещает слишком много. Она ответит за свои слова.
Вы что, уже читали эту пьесу? Она не оскорбляет тему родства? Ничуть. В ней нет серьезного замесу. Все в шутку. Отравление в том числе. А как ее название? Мышеловка. В чем смысл? О, эта пьеса обо зле. Убийство происходит в ней так ловко. Гонзага, некий государь страны. Его жена, прелестная баптиста. Не, параллели здесь исключены. Намеков никаких. Все очень чисто. Да вы и сами так чисты душой, что вас намек не может и коснуться. Пусть вздрагивает тот, кто грех большой скрывает. К пьесе нам пора вернуться. Вот Луциан, племянник короля. Милорд, вы хор достойно заменили. О, если бы вы ко мне благоволя в другом спектакле хором разрешили побыть. В каком же? В пьесе о любви меж вами и прекрасным кавалером. Прошу, о Мельпомена, вдохнови. А я прошу вас, сударь, знайте меру. Остроты ваши чересчур остры. О, вам, чтобы острие мое притупить, пришлось бы постанать. Но от хандры я бы излечил вас. Хватит брови субить. Час от часу не легче. Про часы муж говорит жене в момент венчания. А ты что? Опустил свои усы. Мы ждем кровавой драмы окончания. Ну, каркая, торопит, ворон месть. Черны мои решения и поступки. Надежный яд в моем флаконе есть. Благоприятно время. Полдень хрупкий всех к отдыху недолгому склонил. Вокруг нет ни души. В хрустальной склянке настой, что мне отшельник сочинил. В нем травы. На неведомой полянке их собирали в полуночный час. Затем трехкратно предали проклятью и выдавили в них змеиный глаз. Одновременно принеся Гекате в дар молодую поросячью кровь. Настал момент проверить свойства смеси, жизнь похищать и не давать ей вновь вернуться в тело. И да будут вместе со мной силы ада. Луциан, воспользовавшись ядом, прокляв совесть, присвоить хочет королевский сан. И стать Гонзага. Сохранилась повесть об этом на латинском языке. Убийца, как нетрудно догадаться, склонив колено и припав к руке, любви баптисты будет домогаться. Все это нам в дальнейшем предстоит увидеть в продолжении спектакля. Король встает, его ужасен вид. Неужто он огня из красной пахли так испугался? Он совсем без сил. Немедля представление прекратите! Я ухожу. Мне белый свет не мил. Огней! Огней! Светите же! Светите! Пусть горько плачет раненый олень, а невредимый на лугу играет. Одним весь свет, другим лишь только тень. Так мир устроен наш, кто понимает. А, скажи, мой друг, вот этот монолог служить достоин пропуска на сцену. А, и в случае нужды ведь я бы смог разжаловать старуху Мельпомену. Ну, приодеться надо бы чуток, перо на шляпу, башмаки в цветочках. На целый пай претендовать я мог. Наполовину. Нет, на целый точно. Вот слушай. О, Дамон! Ты должен знать, что нас Юпитер в трудный час покинул. А это значит, нами управлять начнет пустой павлин. Я перья выну. А здесь могли бы чище срифмовать. Павлина заменить ослом? Конечно. Ну, а другом готов в заклад я дать 500 футов, что наш призрак вечный поведал правду. Ты за королем следил? Следил, и видел я прекрасно, как вспыхнули глаза его огнем. Когда об отравлении ужасном сказал актер. Да, в этот самый миг. Ха-ха! Вот и разгадана шарада. Эй, музыка! Эй, флейты! Звуки джиг пусть будут нам сгораться наградой. А если не по нраву королю комедия пришлась, то это значит, что короля поймали мы в петлю. Эй, музыка! Вина нам за удачу! Добрейший принц, позвольте вам сказать одно лишь слово. Хоть роман с прологом. Король, сэр. А что? Прошу вас продолжать. К
себе он удалился, и тревога у нас о самочувствии его. И это от вина? Скорее, от желчи. Мне кажется, разумнее всего призвать врача. А если это печень, мои попытки дядю прочищать скорее навредят, чем облегчение ему доставят. Положить в кровать и ждать врача. Отличное решение. Милорд, вы не даете мне сказать. Мы сильно отклонились от вопроса, который я обязан вам задать. Смиряюсь, сэр. Вам слово. Среди хаоса, который вызвал приступ короля, мать ваша, королева, в огорчении меня послала к вам, о том моля, чтобы я ее исполнил поручение. Ну что ж, раз так, то милости прошу. Милорд, любезность ваша здесь не к месту. По просьбе королевы я спешу задать вопрос и передать ей честный ответ ваш. Если получу отказ, то сам он будет на вопрос ответом. Ответ дать здравый не могу сейчас. Но почему? Да здравости в нем нету. Мой болен ум. Однако я готов дать в меру сил своих и состояния ответ. С меня сошло уж 100 потов, пока вы одолели расстояние. От вашей мысли до разумных фраз. Короче, мать моя, вы говорите... Изумлена тем, как вы в этот раз себя вели в развитии событий. Сын редкий, мать умеет изумлять. Но вижу в изумлении материнском я также и желание узнать еще о чем-то сердцу ее близком. Что вы еще хотите сообщить? Она весьма желает с вами встречи. В своих покоях, чтобы поговорить о чем-то важном в нынешний же вечер. Я повинуюсь. Есть у матерей на сыновей особенное право. Еще что? Говорите же скорей. Сэр, я, возможно, стал вам не по нраву, но некогда я вами был любим. И до сих пор, поверьте мне, любимый. Мы дружбу юных лет всегда храним, а поздние легко проходят мимо. Тогда ответьте, чем угнетены вы все то время, что мы вместе снова? Печали далеко не так страшны, когда поддержит друг, хотя бы словом. Вам станет легче. Я окаменел. Как? Вы, наследник датского престола? Король уж высочайше повелел. Вы помните пословицу со школы? Пока трава растет, конь может пасть. А, вот и флейты. Мне одну подайте. Я к музыке испытываю страсть. А вы, мой друг, за мной не наблюдайте, как за лисой, что надо вам загнать. Не заходите из-под ветра с тыла. Мой долг исполнить то, что ваша мать нам с искренней надеждой поручила. Если в этом я излишне смел, так это от привязанности братской. Я в вашем объяснении не успел, достойный сэр, с наскока разобраться. Могу ли попросить я вас сыграть на этой флейте? Принц, я не умею. О, это так же просто, как и лгать. Прошу вас. Этой просьбою своей меня вы удивляете? Ничуть. На клапанах установите пальцы. Мундштук слегка попробуйте подуть. Да хватит корчить из себя страдальца. Но я не знаю, как играть на ней, тем более гармонии добиться. И вы решили, что на мне ясеней фиоритурам будет научиться. Для вас я проще флейты. Я предмет, и вы на мне легко играть готовы. Я прост, как просто разгаданный секрет. В нем все понятно и ничто не ново. Вам хочется исследовать меня от самой нижней и до верхней ноты, чтобы потом мне душу леденя в ней втихаря перенастроить что-то. В малышке флейте спрятан целый мир, и вам не совладать с ней уж поверьте. А я неужто так убог и сир, что мной играть вам проще, чем на флейте? Меня зовите как угодно вам, фаготом ли, свирелью ли, валторной. Расстроить меня можно, но не дам! Я вам друзья, играть на мне покорно. Бог вас благослови, достойный сэр. Принц, королева срочно пожелала вас видеть. Ах ты скользкий лицемер. Твое сейчас укорочу я жало. Вы видите то облако, мой друг? Не правда ли, похоже на верблюда? Клянусь. Похоже. Облаков вокруг без счета. Ну, а это,
чудо. Мне кажется, что больше на лису оно похоже. Точно. Та же спинка. Недавно видел я лису в лесу. Так облако. Точнейшая картинка. Ну, спинка-то скорее от кита. О, от кита. Какие здесь сомнения? Он гениален. Это простота и ловкость принимать чужое мнение. Но, коли так, я к матери иду. Здесь одурачить все меня стремятся. Я так ей и скажу. Я как в бреду. Хотел бы я теперь один остаться. Вот и спустилась колдовская ночь. Могилы молча пасти разверзают в кладбищенской тиши. Устав волочь свой крест, из гроба мощи выползают. А дышит жарким смрадом этот мир. Я чувствую себя его исчадием. Я жажду теплой крови, чувств пунктир. Ведет меня к чудовищным зачатиям. Не топырей, змей, демонов, химер, которых день оставит за порогом. Спокойнее. Нерон мне не пример. Убивший мать, вовеки проклят Богом. Я к ней иду. Да, буду я жесток, но сердце пусть природе не изменит. Ненависти огненный глоток сожжет меня, ее жене заденет. Кинжалы слов, что к ней я обращу, останутся словами и не более. И камень гнева, вложенный в прощу, пошлю своей рукой я в чисто поле. Язык мой и душа моя пускай. Друг перед другом лицемерят в страсти. И что б я ни твердил, как попугай, пусть сердце не скрипит своим согласием. Его я не люблю. Опасен он своим безумством. Потому немедля из Дании принц будет выслан вон. А это лучше, чем болтаться в петле. Вы в Англию езжайте вместе с ним. Вам приготовят нынче же бумаги. Пожертвовать я вынужден одним, чтоб государство соблюсти во благе. Не можем мы позволить каждый час от дикого его зависеть нрава. Вы можете рассчитывать на нас. На все пойдем мы, Дании, во славу. Ваш страх за ваш народ священный свят. Храните вы их жизнь от колыбели. Да вы для них все. И вас боготворят от мала до велика. В самом деле? Жизнь частная сама себя должна беречь всей силой и умооружьем от всяческих невзгод. Но как важна та власть, что с искренним неравнодушием заботится о многих. Властелин отходит в мир иной не одиноко. Он как водоворот. В поток один. Он увлекает, близко ли далеко, но все, что он опекой окружил. Он колесо гигантской колесницы, несущийся в сплетении конских жил. Ось с ободом соединяют спицы, и к каждой навсегда прикреплены 100 сотен судеб. И в момент крушения они погибнуть вместе с ним должны, без всяческой надежды на спасение. Вздох короля родит в народе стон. Готовьтесь к путешествию. В дорогу. Не будем медлить. Страх не так силен, когда прикован цепью за порогом. Мы поспешим. Милорд, как я узнал, он посетить собрался королеву. А я тайком в ее проникну в зал и спрячусь за ковром при входе слева. Я все услышу, что произойдет. Ручаюсь, она сына образумит. Но матери особенный народ, они пристрастны. Мать ведь сына любит по зову крови, смыслу вопреки. И, как всегда, вы мудро подсказали, нам будет исключительно с руки подслушать все, что говорится в зале. Прощайте, мой король. Я перед сном вас навещу и расскажу подробно все, что узнаю.
грежу об одном. Вам угодить. Вы просто бесподобны.